Кто вместо Кадырова? Чеченскому главарю снова поплохело, а его окружение уже делит власть. Что дальше? Максимальная слежка. Уже с 1 сентября в России официально все должны пользоваться государственным мессенджером Макс. Кто и как будет следить за тем, что делают и говорят россияне? Трампиада – часть не последняя. Новый дедлайн для Путина, ракетные удары России по Украине и когда же ждать окончания войны. Привет, меня зовут Владимир Унец, и это программа «Смотрите сами». Сжатый аналитический обзор событий недели, дающий возможность каждому абсолютно зрителю делать собственные выводы и не позволять никому собой манипулировать. В некоторых странах YouTube уже практически признан экстремистской организацией, но градус абсурда и не думает падать. Поэтому я очень вас прошу поддержать наш проект и поставить лайк этому видео. Так его посмотрят больше людей. Буду также благодарен за ваши комментарии, ну и подпишитесь на нас здесь и в соцсетях. Вся информация в описании к этому видео. С 1 сентября Россия заживет абсолютно новой жизнью. Все жители этой страны будут улыбаться, радоваться и весело делиться друг с другом своими позитивными эмоциями. Третьего не дано. Вот оно чудо, вот она идиллия, вот оно счастье. И попробуйте еще это оспорить. Ну а почему же именно 1 сентября это такая особенная дата? Все просто. Российский национальный мессенджер Макс именно с 1 сентября появится в каждом гаджете страны. Неважно, Android ли это или яблочное устройство, покупаешь телефон или планшет, а там уже сразу Макс тебе. А почему все будет хорошо с появлением Макса в каждом смартфоне? Да все потому, что он возьмет под свой контроль всю абсолютно жизнь среднестатистического россиянина. Макс — это же не просто программулина для отправки разных там сообщений и звонков. В мессенджер интегрирована целая куча государственных функций. Госуслуги, госприслуги, что там еще. Все интегрировано, короче. Макс собирает данные с телефона, читает абсолютно все сообщения, анализирует видео и фотографии, отсматривает историю поиска пользователей в сети, читает контактную книгу, знает историю звонков, входящих и исходящих. Одним словом, получает полный, абсолютный доступ ко всему. Не удивлюсь, если он еще и прослушку через микрофон телефона будет включать. Поэтому теперь только абсолютное счастье. Ведь скользкие темы нельзя будет больше обсуждать даже на кухнях. Тут любой бы советский функционер обзавидовался. Интересно, что подробный разбор мессенджера недавно появился на крупнейшей платформе для разработчиков под названием GitHub. Автор под ником Риг Олит, надеюсь, я правильно прочитал его псевдоним, изучил, каким же данным получит доступ это приложение. И пришел к выводу, что Макс, по сути, представляет собой, цитирую, мощный инструмент для глубокого и постоянного сбора данных. Правда, после того, как статья разошлась в соцсетях, автор ее удалил. При этом в личном телеграм-канале написал, что его работа, цитирую, используется оппозиционными группами для, снова цитата, обсирания власти, и что он лично против власти абсолютно ничего не имеет. Мамкин революционер, одним словом. Этот факт еще раз прозрачно намекает на то, что Россия теперь как покойник. Они либо хорошо, либо промолчим. Забыл, кстати, упомянуть, что Макс будет также отслеживать и геолокацию пользователя, и считывать все его биометрические данные, а также возраст и пол. Кроме того, он как пылесос соберет все никнеймы, используемые в соцсетях, будет знать все о покупках человека и даже о рекламе, которую тот смотрит или читает. Тут, правда, российские мудрецы сразу же заговорили о том, что, мол, и банковские приложения, и другие мессенджеры тоже достаточно глубоко интегрируются в операционную систему гаджетов. Это, конечно, да, но есть нюансы. Во-первых, западные мессенджеры – это разработки частных компаний, и они используют данные пользователя исключительно в коммерческих целях. Конечно, по просьбе властей они тоже могут раскрыть часть информации для правоохранительных органов, ну а могут и не раскрыть. Кстати, та же Мета, которая Instagram, Facebook и WhatsApp, публикует статистику по странам, сколько официальных запросов о раскрытии переписок они удовлетворили за год. Короче говоря, можно, конечно, прочитать при желании все, но это долго и сложно. Проще всех посадить на один государственный мессенджер, который и спрашивать ни у кого ничего не будет. Просто будет по-тихому стучать на своего владельца куда надо.
Кстати, еще с началом полномасштабки в России публиковали данные о количестве доносов граждан друг на друга. Так, например, в прошлом году важные истории подсчитали, что с февраля 2022 года россияне написали друг на друга 3500 доносов. Большинство из них, конечно же, касались антивоенных высказываний соотечественников. Веселая страна Россия. Впрочем, специалисты говорят, что в современных версиях iOS и Android доступ к камере смартфона и микрофонам в принципе можно отключить средствами самой операционной системы. Туго будет пользователям победнее, у которых старые телефоны. Смотрите сами, конечно. Но я вам так скажу. Если производители заставили интегрировать Max в абсолютно все устройства, продаваемые в России, то и доступ к микрофону и камере тоже заставят дать. Ну а производителям надо продавать. Жители России, которые следят за тем, что пишут и рассказывают нежелательные медиа, задаются теперь справедливым вопросом: что же сейчас? Установил Макс и все пропало? Специалисты говорят, что короткого ответа на этот вопрос нет, что напрягает еще больше. Эксперты по цифровой безопасности советуют обновлять операционную систему, максимально ограничивать доступ приложения ко всему, включать разрешение на использование микрофона перед звонком и выключать, как только положили трубку. Но давайте будем реалистами. Сколько обычных людей будут это делать? Танцы с бубном все равно ни к чему хорошему не приведут. Кстати, если вы вдруг не знали, то отсутствие цифрового следа тоже триггерит спецслужбистов по полной программе. Грубо говоря, если все знают, что у вас есть телефон, но этот телефон не дает о вас никаких данных, за вами начнут следить еще более пристально. И уж поверьте, доступ к вашей геолокации государственным органам России уже давно дали Яндекс.Карты, ну или тот же во ВКонтакте, чем там еще из великих изобретений пользуются в России. Все банковские приложения, госуслуги, все будет на вас стучать, если вы гражданин той самой великой скрепной страны. Уверен, недалек тот час, когда в России появятся еще и услуги Божьи в качестве официального приложения. Такие программы можно было бы оснастить сразу рядом полезных функций. Донат на Мерседес Гундяеву, так сказать, заказать 40 уст за Путина или великие цели так называемой СВО. Тут уж смотрите сами. О том, что надвигается большая цифровая жопа, было понятно уже так с полгодика, когда Макс интенсивно начали пропагандировать кремлевские блогеры и инфлюенсеры буквально из каждого утюга. Друзья, привет! Я недавно скачала приложение Max, и знаете что? Я просто офигела с того, что это приложение ловит даже на парковке. Я 2 часа проболтала по телефону без остановки, и связь ни разу не прервалась. Обязательно общайтесь со своими близкими по приложению Max без каких-либо ограничений по времени и с идеальным качеством связи. Кстати, а что там с утюгами? Их еще не оснастили камерами и GPS, и микрофонами? Думаю, дело времени. Соус, под которым россиянам подают Макс, не слишком-то и замысловатый. Ну типа, вам не будут звонить мошенники и выдуривать у вас деньги. Все только хорошо будет теперь. Уже звонят, представляются сотрудниками Макс, уговаривают зарегистрироваться в мессенджеры и продиктовать пароли верификации. Россия удивительная страна. Там можно купить базу того же МВД с личными данными граждан практически на любой барахолке. Такую детальную и обширную базу данных, которую сформирует теперь Макс, мечтает получить, ну, давайте будем честны, любой легальный и не очень бизнес. Уверен, скоро на барахолках будет и эта база. Но это все дела, так сказать, внутренние. А давайте перейдем к вопросам геополитики. Ну а при чем тут Макс, спросите вы? А я вам в ответ перефразирую классика и скажу, что вещи космических масштабов и космической же глупости – это национальная, так сказать, черта внешней политики России. Так, некоторые обозреватели в Москве уже утверждают, что Макс станет новым символом цифрового суверенитета и мягкой силы России. Что платформа с господдержкой, едиными сервисами и амбициями на экспорт в БРИКС и ЕАЭС – это уже геополитический инструмент. Хотя готовы ли сами страны БРИКС переходить из привычного, к примеру, WhatsApp в тот же Макс, никто на всякий случай не сообщает. Уверен, что мессенджер Макс сделает еще более невозможной жизнь мигрантов. Да, они, конечно, тоже пользуются телефонами на территории России. Какой сюрприз. Нерусских россиян и так неплохо ущемляют. История об этом вы прекрасно знаете, я в этом уверен.
Как пример, новость о том, что в Питере наружные камеры наблюдения уже будут распознавать национальность человека. Местные СМИ сообщают, что 50 тысяч камер якобы уже научились распознавать национальность по лицам. Это стало известно только на чтениях госбюджета, между прочим. Никто дополнительно не анонсировал. Итак, эти камеры делят всех прохожих на 6 рас. Кавказцы, восточные азиаты, среднеазиатские народы, азиаты, африканцы, ну и, собственно, европейцы. Что ж, посмотрим, как такие камеры будут работать, скажем, в Дагестане или Чечне. Или там не надо. Ну, а может, Чечня и не Россия вовсе, и вспомнит, наконец-то, когда-нибудь о том, что такое Республика Ичкерия. На самом деле, мессенджер Макс уже доказал свою эффективность во время саммита Путина и Трампа на Аляске, когда кремлевские пропагандисты не могли пользоваться запрещенным WhatsApp, а Макс попросту не работал в Америке. Макс часто сравнивает с китайским Вичатом. А вдруг это и есть на самом деле тот самый китайский мессенджер, только в российской оболочке. Все же мы прекрасно знаем, как китайские роботы с Алиэкспресс вдруг внезапно становились российскими разработками. В том же списке был и российский убийца айфонов, провальный йотафон, автомобили, компьютеры, да что только не назови. А может, россиянам нужно бояться, что их данными будут пользоваться как раз не российские, а китайские спецслужбы. Тогда и зависимость от Поднебесной будет еще более глубокой. Вот что бывает, когда импортозамещают здравый смысл. Впрочем, смотрите сами. Ну, а если смотрите этот выпуск в интернете, то, пожалуйста, поставьте ему лайк, подписывайтесь на наш YouTube и профили в соцсетях, ну и, конечно же, комментируйте. Здоровая дискуссия – это всегда полезно. А вы заметили, как похудел Рамзан Кадыров? Нет, не то, что я волнуюсь о его физическом здоровье и внешнем виде, но он явно из щекастого пупсика превратился в высушенного бородатика. Кто знает, может, колет оземпик или сел на какую модную диету. Да только Дон даже в собственном телеграм-канале стал появляться крайне редко, что в принципе не свойственно его нарциссической натуре. Ведь как истинный ценитель прекрасного, Кадыров очень любит зеркала с собственным изображением. Это факт. Желательно при этом в золотых рамах, чтобы вписывалось все в его золотые интерьеры. Еще в мае ходили слухи о том, что герой ТикТока вообще умер, после чего россиянам показали видео встречи Кадырова с Путиным, где тот публично уверял своего господина, что жив-здоров и вполне может и дальше управлять регионом. В конце июля появлялись сообщения о том, что Кадыров едва ли не утонул на отдыхе в турецком Бодруме после того, как ему стало плохо в море. Турецкие СМИ писали о том, что его вытащили на берег и отвезли в больницу. Ну а после всем показали вот эти кадры, где Рамзан усердно крутит педали велотренажера, демонстрируя показное здоровье, ну а затем играет на бильярде со своими приспешниками. Наверное, это видео должно было бы всех убедить, что с Кадыровым все в порядке, но, как вы сами можете видеть, выглядит он, мягко скажем, не очень. Еще раньше «Новая газета» писала, что в январе 2019 года у главы Чечни диагностировали некроз поджелудочной железы, а с весны 2022 года его состояние стало ухудшаться. При этом поговаривают, что в окружении Путина разрабатывают сценарий смены власти в Чечне и занимаются этим уже с сентября позапрошлого года, так как здоровье 48-летнего Кадырова не оставляет надежд на излечение. Вероятным преемником российские журналисты называли командира подразделения Ахмат Апти Алаудинова. Что же это во многом, собственно, объясняет резкое повышение медийности Апти во время Курской операции ВСУ. Именно он выдавал на гора ежедневные пропагандистские сводки с поля боя. Но в итоге Апти склеил лапти в информационном пространстве, его сейчас минимизировали. Нынче в Чечне идет настоящая игра престолов. Кто же станет на трон, если Кадыров вдруг присоединится к своему бывшему побратиму Пригожину? Говорят, Рамзан усердно сам готовит себе замену. Система власти в Чечне выстроена на культе Кадырова отца и Кадырова сына. BBC пишет, что для Рамзана это и хорошо, и плохо одновременно. С одной стороны, все как бы подчинено ему. Ну а с другой, не стань его, ни у кого из приближенных не будет гарантии, что власть сохранится внутри клана. По состоянию на сегодня уже более 80 родственников Кадырова занимают высокие посты во власти Чечни.
Они привыкли жить, так сказать, на широкую ногу, с размахом, размахивая при этом чаще всего, конечно же, оружием. Для пущей убедительности, что семье Кадырова можно все. Так, к примеру, 27 июня в чеченском селе Ахмат-Юрте праздновали свадьбу Адама Кадырова. Въезд в село перекрыли за несколько дней до торжества. Проехать могли только гости. Жених же приехал на собственный праздник на Mercedes-Benz G-класс лимитированной серии. Таких в мире всего 460 штук. Ну а стартовая цена автомобиля составляет почти 200 тысяч долларов. Из-за санкций, конечно, официально ввести такую машину в Россию нельзя, но Ахмат-Юрт – родовое село семьи Кадыровых, и это место, где действуют собственные законы. На коротком видео, попавшем в соцсети, Адам Кадыров поднимает руку с пистолетом и несколько раз стреляет в воздух. В этот момент на его руке можно заметить часы Jacob & Co. Billionaire от производителя Ashok. Первая версия таких часов была создана в 2015 году. Они инкрустированы 260 бриллиантами, а их стоимость, по данным фонда Гран-при d'Horloger de Genève, превышает 18 миллионов долларов. Ну, то есть почти 1,5 миллиарда рублей, если вам так понятнее. Еще одна модель часов была создана в 2020-м. Они инкрустированы сразу 325 бриллиантами. Стоимость оценивается в почти 30 миллионов долларов, ну или более чем 2 миллиарда рублей. Правда, в 2023 году Ашока выпустила серию подешевле, из 18 часов, минимальная стоимость которых приблизительно 2 миллиона долларов, ну или 157 миллионов рублей. Стоит ли говорить, что еще в 2012 году лично Кадыров запрещал стрелять на чеченских свадьбах? И говорил, у нас раньше стреляли, это происходило во время передвижения свадебных колонн. Мы категорически запретили стрелять, и теперь исключительно редко бывает, чтобы нарушали данное правило. Но тут случай, видимо, действительно редкий. Женихом-то был родной сын. Так вот, если в итоге папочка все же поедет на концерт Кобзона, чтобы увидеться там с Моторолой и Захарченко, сможет ли его сыночка дальше покупать себе часы по цене годового бюджета небольшого города? Кстати, в 18 лет Адаму исполнится только 24 ноября, а он уже и женится, и стреляет, и занимает пост секретаря Совета Безопасности Чечни. Талантливый, я вам скажу, ребенок. Такому таланту даже Коленька Лукашенко сильно обзавидуется. Что там нам рассказывают, что Россия – это прежде всего традиционные ценности, да? Поговаривают, что на самом деле Адам женился еще в прошлом году, то есть в 16 лет, а его невесте на тот момент было всего 14. Ну и кто видел невесту, говорят, что это, оказывается, внучка одного из ближайших соратников Кадыровых, Адама Делимханова, по имени Медни. Ну и таким образом говорят, что через брак своего сына Кадыров, собственно, породнился с влиятельной семьей одного из своих ближайших соратников. Ну и все мы помним, что Адама Кадырова стали часто упоминать в СМИ после того, как тот избил пленного Никиту Журавеля, ранее сжегшего Коран. Ну и видео избиения, напомню, публиковали сами кадыровцы. Кстати, говорят, что официальную эту свадьбу Адама перенесли на год из-за того, что с ним тогда, год назад, не хотел встречаться Путин, мол, слишком молод. Потом Путин, правда, тепло принял сына Кадырова, ну и все, тогда уже можно жениться, что называется, по-белому. Отдельного внимания заслуживают государственные и не очень награды Кадырова и его семейки. Тут можно целое стендап-шоу записать. Нет, на книжку не тянет, побойтесь Бога. Так только за время полномасштабной войны России против Украины Кадыров и его 29 близких родственников получили почти 150 наград. Ну и первое место по количеству наград, конечно же, занимает сам Кадыров. Чуть больше, чем за 41 месяц ему вручили 31 медаль, то есть его награждают в среднем раз в каждые 40 дней, господи прости. Кадыров получил 5-ю часть от всех наград клана, главы Чечни, значительную часть из которых 13 от разных организаций. Мое любимое. Например, в мае 2022 года главу Чечни наградили за, цитирую, выдающийся вклад в развитие Курчатовского института. Но это еще не самое смешное. В июне 2022 Кадыров получил орден за заслуги в стоматологии. Ну и совсем свежее достижение, он был награжден высшей наградой Совета главных архитекторов, почетным знаком «Кентавр» за высокие достижения в области архитектуры. Значимые архитектурные и градостроительные проекты, об этом сообщает пресс-служба мэрии Грозного. Специалист просто широкого профиля, так сказать.
Ну а на втором месте по числу наград в клане Кадыровых сын главы Чечни Адам, считающийся наследником Рамзана. Ему вручили не менее 17 медалей и знаков отличия. Причем ровно половину из них сын Кадырова получил в течение 2 месяцев – октябре и ноябре 2023 года, как раз после истории с избиением в СИЗО Никиты Журавеля. Ну а еще, как мы знаем, Адам Кадыров стал героем так называемой СВО в 17 лет, хотя на войне на самом деле даже не был. Он, в частности, получил ведомственную награду Росгвардии за боевое отличие, за неопределенный вклад в ту самую СВО, хотя участие в боевых действиях никем не подтверждено. По словам властей Чечни, он якобы бывал на передовой. Какое достижение. На третьем месте по числу медалей дочь главы Чечни Айшат Кадырова. С февраля 2022 года ей вручили 10 наград. В частности, среди них и орден за заслуги перед Отечеством 2-й степени, звание народный артист Чеченской Республики, звание заслуженный работник социальной сферы Чечни, ну и орден Кадырова. Значительную часть из наград, полученных кланов Кадырова, составляют государственные и преимущественно внутренние награды Чечни. На втором месте ведомственные награды. После начала войны Кадыров и его близкие получили около 30 медалей и знаков отличия от разных ведомств и министерств. Итак, кто же в этом списке орденоносцев может теперь заместить самого Рамзана? Кадыров сейчас усердно пытается всех своих родственников расставить по разным местам в республике, чтобы увеличить их вес в ситуации, если с ним что-то вдруг случится, ну а они останутся. Например, Ахмат, первый сын в браке Рамзана и Медни Кадыровых, с 22 года активно двигается по карьерной лестнице. В 16 он занимался молодежной политикой в регионе, а в 24-м получил должность министра физической культуры и спорта. Вскоре при этом возглавив и футбольный клуб «Ахмат». Вероятно, в глазах Рамзана Кадырова это логичное назначение, ведь еще в 10 лет Ахмат дебютировал на международном турнире ММА и был за время своей спортивной карьеры известен тем, что не проигрывал, даже если его соперник твердо стоял на ногах. Все потому, что министры спорта в Чечне не проигрывают, если вы понимаете, о чем я. Казалось бы, логично, что себе в преемнике Кадыров должен готовить именно старшего сына. Но в его видении все выстроено несколько по-другому. У Ахмата, так сказать, гражданский, публичный образ, который сначала строился на его участии в боях, ну а после начала полномасштабки Ахмат появляется в медиа преимущественно как представитель молодежно-социального и спортивного блоков. Ахмат не замешан в публичных скандалах, включающих насилие, никак не связан с силовиками. Его публичный образ министра скорее мирный, что в принципе в чеченской политике сравнимо с мягкостью, качеством, которым лидер региона обладать ну просто не может. Второй по старшинству сын Зелимхан, или сокращенно Эли, гендиректор бойцовского клуба «Ахмат», а также президент Федерации бокса Чечни. Как и Ахмат, Эли с юношества был тесно связан с боями, но впоследствии не получил тех же должностей, что и младший Адам, оставшись в спортивной сфере, которая не дает ему очков в глазах тех, кто будет решать судьбу региона и, собственно, клана Кадыровых после смерти главы Чечни. Эли помог семье другим способом, через брак. Его женили на дочери сенатора Сулеймана Геремеева, и так Кадыров породнился с еще одной влиятельной чеченской семьей. Но на пути Кадырова в кадровых вопросах федеральный закон. Он предписывает, в частности, что главой региона может стать исключительно гражданин России, достигший 30 лет. Ахмату всего 19, Эли 18, ну а Адаму вообще 17 лет. По нынешнему закону Адаму придется подождать до 2038 года, если у него есть амбиция занять папино место. Но мы-то даже не знаем, доживет ли Путин вообще режим до 2038 года. История, по правде, всегда повторяется. К примеру, Советский Союз рухнул после Холодной войны. Эта же война гибридная. Прямая военная агрессия против Украины умножается на холодную агрессию против стран Запада. И хоть сегодня признаков того, что режим в России падет, нет, это все равно произойдет очень быстро. Ну, как будто бы в комнате выключили свет. Есть еще дочь Айшат Кадырова. В 2020 году в возрасте 17 лет она продвигала в Париже модный дом «Фердес», где выпускались коллекции так называемой скромной моды в мусульманских традициях. Тогда Айшат с трудом давала интервью, а ответы ей подсказывали.
При этом внешняя скромность не помешала юной Айшат за 3 года до Парижа в 2017 году открыть в Грозном магазин эротического женского белья, ну и интимных аксессуаров, несмотря на табуированность темы в республике. Традиционные ценности, как они есть. В политику Айшат начали двигать, когда ей был 21 год. Сначала она заняла должность первого заместителя министра культуры, а годом позже и министра. Но сможет ли женщина перейти к власти в Чечне? Тут уж смотрите сами. Так что шансы клана Кадыровых остаться у руля, случись с Рамзаном что-то такое, на самом деле не стопроцентные. Вполне вероятно, что Путин-то может назначить и кого-то своего из Москвы. Ну, либо же Чечня может погрязнуть и в междоусобицах. А вы что думаете? Пишите в комментариях, если смотрите этот выпуск в интернете. Также буду благодарен за лайк этому видео. Ну и подпишитесь на наш YouTube-канал и профили в соцсетях. Вся информация есть в описании к этому видео. Это правда очень важно в современных условиях. 28 августа немецкий канцлер Фридрих Мерц заявил, что, несмотря на договоренности Трампа, встречи президента Украины Владимира Зеленского с Путиным не будет. Об этом он сказал во время беседы с президентом Франции Эммануэлем Макроном. Трансляцию вел телеканал CNN News 18 в YouTube. Это заявление Мерц сделал сразу же после того, как в ночь на 28 августа Россия осуществила очередную массированную ракетно-дроновую атаку на украинскую столицу. В результате российского ракетного обстрела по Киеву погибли как минимум 25 людей. Десятки получили ранения разной степени тяжести. Можно, конечно, спорить с Мерцем и продолжать верить в то, что Путин в какой-то момент пойдет на переговоры, но пока его действия говорят об абсолютно обратном. Уже в ночь на 30 августа ракетные атаки продолжились. Под ударом оказались Днепр и Запорожье, а шахеды долетели до запада Украины и атаковали Ивано-Франковщину и Луцк. Снова раненые и погибшие гражданские. Все это очередная глава Трампиады. Американский президент, как сообщил ряд больших американских СМИ, в очередной раз потерял терпение. Но что будет дальше, при этом никто абсолютно не понимает. Причем в этот раз Трамп разозлился как на Путина, так и на Украину и на европейцев. У Трампа одна цель – удовлетворить свои собственные амбиции и получить Нобелевскую премию мира. Он не хочет разбираться в причинах и следствиях, ему это не надо. Это хорошо подтверждает высказывание пресс-секретаря Белого дома Кэролайн Левитт. Она, в частности, заявила, что Путин и Зеленский не готовы сами заканчивать эту войну, ну а Трамп позже по этому поводу сделает дополнительные заявления. Какие заявления? Непонятно. Как, впрочем, непонятно все, что связано с Трампом. При этом Левитт сравнила российские удары по жилым кварталам украинских городов с ударами сил обороны Украины по нефтяным базам в России. Такой циничный нигилизм. Ведь когда, к примеру, Аль-Каида атаковала жилые кварталы Нью-Йорка в качестве оружия, используя гражданские самолеты с живыми людьми, никто же не сравнивал это с атаками американцев на маковые поля в Афганистане. Хотя, что тут удивляться? Я вам сейчас напомню, какое заявление Трамп сделал в марте этого года, комментируя принцип коллективной безопасности стран НАТО. Вот вам, смотрите сами. Если бы США попали в беду, и мы бы им позвонили, что у нас проблема. Франция, у нас проблемы. Ну или нескольким другим, кого я не буду называть. Думаете, они бы кинулись нас защищать? Они должны, по идее. Но я не уверен. Просто для справки, за всю историю существования НАТО 5-я статья Североатлантического договора была применена как раз-таки для защиты США. Тогда страны НАТО вступили в войну с Афганистаном, который поддерживал Аль-Каиду. Но откуда же Трампу об этом знать? Трамп считает, что Испания, к примеру, член БРИКС. Они члены БРИКС? Испания в БРИКС? Вы знаете, что такое страна БРИКС? Вы разберетесь. Просто для справки, Испания никогда не была членом БРИКС. БРИКС расшифровывается как Союз Бразилии, России, Индии, Китая и Южной Африки. Позже, правда, к этому альянсу присоединились еще и Египет, Эфиопия, Иран, Арабские Эмираты и Индонезия. Ну а Испания никогда не была даже близка к членству в этой организации. Приблизительно такой же подход Трамп и его администрация демонстрируют и к российско-украинской войне.
Типа, зачем особо разбираться, когда можно вообще не разбираться? Массированный удар России по Украине на уходящей неделе, в результате которого погибли, напомню, как минимум 25 человек, подчеркнул отсутствие результатов миротворческой миссии Дональда Трампа. Об этом пишут журналисты агентства Reuters. Ну и накануне этого удара Трамп поставил перед Путиным очередной дедлайн в несколько недель. Мы все видим, чем это закончилось. В свою очередь Зеленский массированную атаку по Украине назвал в том числе российским ударом по президенту Трампу. У Вашингтоне мы чули. В Вашингтоне мы слышали, что Путин якобы готов к окончанию войны, встрече на уровне лидеров и решению ключевых вопросов. Но он выбирает баллистику вместо каких-либо реальных шагов к миру. Это удар по Украине, это удар по Европе. Также это удар России по президенту Трампу, по другим глобальным субъектам. Глобальных субъектах. Во всем, как оказалось, виноваты тонкости перевода и нарушения протокола. Так, тот же Reuters со ссылкой на источники, как обычно, пишет, что спецпосланник Трампа Стив Уитков, вероятно, мог не так понять Путина, ну и сообщил Трампу о готовности Путина пойти на серьезные территориальные уступки, чтобы завершить войну в Украине. После этого Трамп и согласился, собственно, провести тот самый саммит с Путиным на Аляске. Но оказалось, что посланник Трампа просто неправильно понял предложение российского президента, да к тому же в нарушение протокола еще и не записал ничего на бумажке, из-за чего неверно передал их Трампу. Что ж, теперь я с уверенностью могу сказать, что видел уже все. Любое затягивание войны на руку Путину. Тут не нужно быть экспертом семи пядей во лбу. Это очевидные вещи. Украина сильно меньше России. Она ограничена в ресурсах, и вести войну ей намного тяжелее. Ну а Путин, когда на него не давят, чувствует абсолютную вседозволенность и продолжает играть в геополитику. Тем временем в Европе готовятся к потенциальной заморозке войны и обсуждают создание буферной зоны. Эта полоса, разделяющая позиции войск России и Украины, должна составить якобы 40 километров. Для разведения воюющих армий потребуются территориальные уступки со стороны Киева, на которые, впрочем, тот может и не согласиться, пишут различные западные издания. Что ж, очень легко торговать чужими территориями, когда на кону жизни чужих, а не своих граждан. Эта идея буферной зоны, как пишет Политика, якобы была поддержана Москвой, но может потребовать значительных усилий от немногочисленных миротворческих сил Европы. По словам сразу 5 европейских дипломатов, предложение о буферной зоне – одно из нескольких, которые военные и гражданские чиновники в принципе рассматривают для сценариев прекращения огня или послевоенного урегулирования войны в Украине. Однако мнения о глубине так называемой зоны расходятся, и теперь неясно, согласится ли вообще Киев на план, который, вероятно, потребует от него тех самых территориальных уступок. США, по всей видимости, не участвуют в обсуждении данной инициативы. Сам факт обсуждения выделения участка земли на территории Украины для установления какого-то хрупкого мира свидетельствует об отчаянном стремлении союзников по НАТО найти хоть какое-то решение конфликта, который длится уже почти 4 года, пишет издание. То есть, простыми словами, всем становится очевидно, что Путин нагнул НАТО, и Альянс, похоже, с этим решил смириться. Эксперты и обозреватели пишут, что НАТО уже сталкивается с трудностями в создании сил реагирования численностью до 300 тысяч человек для защиты собственного восточного фланга от возможной российской атаки. Любые миротворческие силы, вероятно, будут выполнять двойную роль – патрулировать буферную зону и заодно обучать украинских военных. Сообщили об этом сразу 2 дипломатов. Как это будет работать, мне лично непонятно. Великий замысел уж слишком сильно пахнет провалом. Якобы Британия и Франция готовы отправить своих людей. Но, повторю, только после того, как в Украине перестанут стрелять. А что Путин? А Путин в это время разыгрывает козырь, который ему подарил Трамп, согласившись на саммит на Аляске. Путин едет в Китай на саммит ШОС и дальше планирует остаться, чтобы вместе с Си отпраздновать 80-летие победы во Второй мировой войне. Только теперь Путин не едет как вассал Си с опущенной головой, а едет как мировой лидер, перед которым американские военные расстилали ковровые дорожки, как лидер, которому президент США крепко жал руку. Необычно долгий визит Путина к Си призван демонстрировать Западу, что безграничная дружба России и Китая только крепчает, а попытки США вбить клин между ними обречены на провал, полагают эксперты.
Даже если Трамп, к примеру, сдаст Путину Украину и отменит санкции, Россия не отвернется от Китая, уверены они. При этом эксперт по китайской внешней политике и американо-китайским отношениям из Бруклинского института в Вашингтоне Патриция Ким пишет, что отношения равны только на первый взгляд. Китаю выгодно держать Путина на коротком поводке и не допустить очередного его разворота на Запад. Но и усиление России Китай, с другой стороны, тоже не хочет. Идеальный результат для Пекина – это Россия, достаточно сильная, чтобы противостоять Западу, но достаточно слабая, чтобы оставаться в орбите Китая. Так она оценивала итоги предыдущей встречи Путина и Си на параде 9 мая в Москве. Поедет ли в Китай и Трамп, которого Си, между прочим, тоже приглашал на празднование Победы? Выглядело бы вполне, честно, логично после Аляски. Си, Ким, Путин и Трамп стоят просто на одной трибуне и смотрят на парад. Еще год назад ни одному международному обозревателю такой абсурд просто и присниться даже не мог. Ну а сегодня многие такое вполне допускают. Правда, Трамп не поедет. В сентябре не поедет. Слава богу, ума хватило. В Белом доме предполагают, что президент может быть в регионе в конце октября и открыт для встречи с Си. У них, мол, много тем для обсуждения, от долгожданного соглашения о тарифах и продажах TikTok в США до способности Пекина убедить Путина согласиться на прекращение огня или чего-то большего в Украине. В любом случае, пока мой прогноз такой. Украинцам не стоит игнорировать воздушные тревоги, а Трампиада в новостях, судя по всему, продолжится с новой силой. Хотя вы, конечно же, смотрите сами. Что ж, на этом все. Пока все. Но я уверен, следующая неделя будет не менее интересной. Так что увидимся. Еще раз прошу поставить лайк этому видео, подписаться на наш YouTube-канал и профили в соцсетях. Вся информация об этом, конечно же, есть здесь внизу, в описании. Ну и, надеюсь, мне удалось вас спровоцировать на комментарии. Я все читаю. Меня зовут Владимир Унец. Пока.